Набиуллина. Российская экономика значительно перегрелась. Мгновенного снижения цен на жилье ждать не надо. Этому мешает эффект храповика, то есть высокий спрос. На таком фоне Центробанк повысил процентную ставку сразу на 2 пункта до 18 и обещает еще. Июльская инфляция превышает 9%. Тем не менее, официальный прогноз по году 7. Недельный рост цен на бензин в некоторых регионах больше 60 копеек. Индекс Мосбиржи упал ниже 3000 пунктов. Песков. Все показатели позитивны, от текущих проблем не свободна ни одна экономика мира. Задержан бывший зам Шойгу Булгаков. Его обвиняют в коррупционной схеме, по которой в войска поставлялись некачественные пайки. Говядина заменялась свининой и курятиной. В махинациях участвовал Грязинский пищевой комбинат. До осени 22-го Булгаков отвечал за материальное обеспечение армии. На Красной площади пытался сжечь себя директор оборонного НИИ «Волна» Арсеньев. Он жаловался, что предприятия банкротят и не дают выполнить оборонзаказ. Телеграм-канал ультраправых штурмовиков «Русич» заявил, что участники подразделения не будут следовать закону, принятому Госдумой, и продолжат пользоваться гаджетами на СВО. Недовольным депутатам предложена, цитата, «отправить своих детей на войну». В Следкоме рассказали, что мониторят поведение киллеров, вышедших на свободу через СВО. В Харьковской области рекорд воздушной тревоги – 48 часов без перерыва. Повреждены энергетические объекты в Черниговской и Житомирской областях. Патрушев, украинские и натовские маневры в Азовском море невозможны. Это внутреннее море России. Совбез Турции призывает к переговорам, чтобы не допустить эскалации. Кулеба: никто не смеет давить на Киев. Подоляк: заморозка даст России время модернизировать армию. Украинская Минобороны довольна темпами мобилизации и не будет снижать призывной возраст, пока ситуация на фронте не изменится в худшую сторону. Посол Украины в Чехии намерен перенять польский опыт создания эмигрантского легиона. Глава МИД Польши: украинцам нужно навязать такие условия жизни в Европе, чтобы они сами захотели пойти в ВСУ. СМИ: в разных городах России началось строительство большого количества военно-медицинских объектов в силу момента времени. Бывший директор ЦРУ и госсекретарь Помпео: Трамп может инициировать ленд-лиз для Украины на $500 billion и снять все оружейные ограничения. Еврокомиссия отправила Киеву первые $1,5 миллиарда евро доходов от российских активов. Этими деньгами будет оплачено европейское же оружие. Великобритания представила макет истребителя нового поколения. В НАТО определили признаки возможного полномасштабного вторжения России и сценарии для собственной мобилизации. Обломки российского беспилотника в Румынии не станут таким поводом. Немецкое телевидение: США хранят на территории Германии кассетные бомбы и переправляют их на Украину в нарушение соответствующей конвенции. Путин опять встречался с Лукашенко, на сей раз на Валааме. В Москву из Турции возвращен Серебряков, пытавшийся перед этим взорвать автомобиль и бежавший. Помимо покушения, ему могут вменить теракт и госизмену. Киев обсуждает с Турцией идею коридора на Донбассе для вывода граждан Украины с неконтролируемых ей территорий. У берегов Турции обнаружен начиненный взрывчаткой украинский гидроцикл. Посол Аргентины Виейра: Аргентина не участвует в антироссийских санкциях и не против переговоров с Москвой. Минобороны Китая отреагировала на новую доктрину американских морпехов: США – империя лжи и дезинформации. Конец цитаты. Еврокомиссия: разблокировка транзита российской нефти в Словакию и Венгрию, ранее его остановил Зеленский, сложный юридический вопрос. Администрация Орбана: это срочно, Венгрии угрожает дефицит топлива. США обещают отрезать индийские банки от долларов за военное сотрудничество с Россией. Им дан месяц на то, чтобы разорвать отношения. Вашингтон-Пост: 60% бедных стран находятся под санкциями США. Власти все понимают, но не могут остановиться. Ведомости: китайские банки считают грязными финансы, полученные от сделок с российскими компаниями. С января число китайских машин на российском учете выросло на треть, почти до 2 миллионов. Скоро их станет больше, чем французских и американских. Лукойл открыл первую региональную штаб-квартиру в Шанхае. Обама с женой вслед за читой Клинтон поддержали выдвижение Харрис. Американским спецпредставителем по Балканам станет Саша Касанов, запомнившийся работой в Киеве во время Майдана. Младший Сорос объявил о помолвке с бывшей помощницей Клинтон. Певец рабочего класса Спрингстин теперь официальный долларовый миллиардер.
За несколько часов до открытия Олимпиады неизвестными атакована французская железнодорожная сеть. Поджоги в нескольких регионах. Задержки по всей стране сказались на планах 800 тысяч человек. Начато расследование. Генсек ООН Гутерриш призвал прекратить боевые действия на время соревнований. Мэрия Тобольска выпустила перечень профессиональных рисков чиновников. В списке падение со стула и порезы бумагой. В сеть утекло совещание главы Дагестана Меликова с подчиненными, на кадрах отборный мат. В Севастополе рабочие федеральной стройки жалуются на руководство, долг по зарплате больше 5 миллионов. Суд Калифорнии встал на сторону Uber и Lyft в их споре с водителями. Работников не зачислят в штат, а оставят самозанятыми. Юристы корпорации заявили, что это дает водителям свободу. Голливудские актеры игровой индустрии начали забастовку, требуют защиты от искусственного интеллекта. В Португалии бастуют врачи, добиваясь повышения зарплаты и сокращения рабочего дня. А в Греции врачи протестуют против приватизации психиатрических клиник и служб. 2/3 многодетных семей в России в кредитах. В долгах больше половины семей с одним ребенком. Опять Песков. Рождаемость на страшно низком уровне. Это катастрофа для будущего нации. Однако это не говорит о неверии в будущее. Конец цитаты. Гендиректор фонда капремонта Свердловской области объяснил дефицит электриков низкой рождаемостью. Власти области создали рабочую группу по увеличению продолжительности жизни. Милонов призвал запретить показ фильмов и сериалов, где главный герой – счастливый бездетный мужчина за 40. Роскомнадзор заявил, что знает, как замотивировать YouTube соблюдать российские законы. Кадыров предложил не замедлять YouTube, а блокировать. И все американские сайты заодно. YouTube надо не замедлять, но надо сегодня закрыть к чертовой матери. А тех шайтанов, которые там ведут людей в заблуждение, там, не знаю, хаос, там, как это, хайпы, не знаю, как я это. Поэтому давно надо блокировать. Не замедлять, а заблокировать.